기도하시겠습니다. Пастырь помолится за приношение, передаст Слово Божие. 하나님 은혜에 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 위해 십자가 지시고 부활하사 우리를 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты умер на кресте за нас и воскрес. 흑암의 권세를 완전히 꺾으시고 죄를 끝내시며 하나님 만나는 길을 여심을 믿습니다. Мы верим в то, что Ты разрушил дела сатаны, победил силу греха и открыл путь ко встрече с Богом. 예수 그리스도로 말미암아 완전한 구원의 축복 가운데로 들어온 사실을 믿습니다. Мы верим в ту реальность, что через веру в Иисуса мы вошли в благословение, благодати, спасение вечной жизни. 일평생 그리스도의 언약만 붙잡게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы на протяжении всей жизни мы держались только завета о Христе. 구원의 은혜 너무나 감사하여 예물 올려드립니다. С большой благодарностью мы приносим Тебе приношение. 기뻐 받아주시며 하늘에 넘치는 복으로 채워 주옵소서. Прими эти приношения с радостью и дай всякое небесное благословение. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 마태복음 26장 6절에서 13절 보시겠습니다. Евангелие от Матфея, 26 глава, 6 по 13 стихи. Это Новый Завет. 마태복음 26장 6절에서 13절입니다. Евангелие от Матфея, 26 глава, 6 по 13 стихи. Новый Завет, страница 32-33. 32-33, Новый Завет. 마태복음 26장 6절에서 13절. Двадцать шестая глава Евангелия от Матфея. Новый Завет. 천천히 찾아보십시오. 우리 한 목소리로 함께 읽도록 Все вместе прочитаем. 하겠습니다. 예수께서 베다니 나병 환자 시몬의 집에 계실 때에 한 여자가 매우 귀한 향유 한 옥합을 가지고 나와서 식사하시는 예수의 머리에 부으니 제자들이 보고 분개하여 이르되 무슨 의도로 이것을 허비하느냐 이것을 비싼 값에 팔아 가난한 자들에게 줄 수 있었겠도다 하거늘 예수께서 아시고 그들에게 이르시되 너희가 어찌하여 이 여자를 괴롭게 하느냐 그가 내게 좋은 일을 하였느니라 가난한 자들은 항상 너희와 함께 있거니와 나는 항상 함께 있지 아니하리라 이 여자가 내 몸에 이 향유를 부은 것은 내 장례를 위하여 함이니라 내가 진실로 너희에게 이르노니 온 천하에 어디서든지 이 복음이 전파되는 곳에서는 이 여자가 행한 일도 말하여 그를 기억하리라 하시니라. 아멘. 우리는 예수님을 그리스도라고 부릅니다. Мы говорим о том, что Иисус есть Христос. 그리스도라는 말은 모든 문제 해결자라는 뜻을 갖고 있습니다. Христос означает решение всех проблем. 또 성경적인 의미로는 기름 부음 받은 자라는 뜻을 갖고 있습니다. И также Христос означает в библейском выражении помазанник. 즉 예수 그리스도는 구세주로 이 땅에 오셔서 저와 여러분들을 구원하신 분이십니다. Иисус пришел на эту землю как Спаситель и дал нам спасение. 근데 이 예수님은요, 네 가지 아주 큰 특징이 있어요. Но у Иисуса есть 4 большие особенности. 성경은 예수가 동정녀 마리아를 통해서 태어나셨다라고 말씀하십니다. Библия говорит о том, что Иисус был зачат от Девы Марии. 처녀에게 잉태돼서 태어나신 분이 예수님이다. 설명하세요. Это говорится о том, что Иисус был зачат Святым Духом в чреве Девы Марии, которая не познала мужчину. 그리고 이 주님이 십자가에서 죽으셨다라고 말씀하십니다. И также Библия говорит, что Иисус был распят на кресте. 그리고 여러분들도 아시다시피 돌아가신 지 3일 만에 부활하십니다. И как мы все знаем, через 3 дня Он воскрес. 그리고 부활 이후에는
제자들과 120명의 성도들이 보는 앞에서 하늘로 올라가십니다. И после своего воскресения он был вознесен на небеса перед своими учениками и многими людьми, которые видели это. 예수님의 일생을 살펴보면요, 다 신화 같은 이야기예요. Если посмотреть на жизнь Иисуса, кажется, это очевидное, но очень невероятное. 여러분, 어떻게 사람이 성령으로 잉태돼서 여자의 몸으로 태어납니까? Как же возможно зачатие Святым Духом и рождение от Девы Марии? 마리아의 남편의 이름이 요셉이에요. Мужа Марии звали Иосиф. 둘이 약혼을 한 겁니다. Они сделали помолвку. 근데 아직 이제 뭐 같이 첫날밤을 치른 것도 아닌데 여자가 임신을 한 거예요. Но как они еще не имели близости, как супруги, Иосиф увидел, что Мария уже беременна. 그럼 남자 입장에서는 어떻죠? Какое же будет состояние, чувство со стороны мужчины? 근데 이걸 뭐 온 동네방네 소문은 낼 수 없고 그냥 조용히 끊고자 하였다 이렇게 돼 있어요, 성경에. Но в Библии что говорится? Эти слухи не распустили по всему селению, где они жили, а просто Иосиф решил оставить как есть. 분명히 처녀인데 또 나랑 첫날 밤을 같이 보낸 것도 아닌데 임신을 했으니까 이제 결혼을 파기하려고 한 거죠. На самом деле Иосиф хотел разорвать помолвку. Почему? Потому что это брачные узы, они еще не вступили в отношения супругов, но его жена уже беременная. 근데 그날 밤에 요셉의 꿈에 하나님이 나타나셨어요. И в ту ночь Иосифу во сне явился Господь. 성령으로 잉태된 것이니까 걱정하지 말아라. И он говорит Иосифу: не переживай, Иосиф, жена твоя зачата от Святого Духа. 그리고 아들을 낳을 것인데 이름을 예수라 하라 이렇게 말씀하십니다. И родит сына, и наречешь ему имя Иисус. 그러니까 예수님은 성령으로 잉태돼서 이 땅에 태어나신 분이란 말이죠. Иисус был зачат Святым Духом и рожден от Девы Марии. 그러면 그 이유가 무엇이겠습니까? Но в чем причина такого рождения? 예수님은 이 땅에 그냥 오시지 않았어요. Иисус не просто пришел в этот мир. 저와 여러분들을 위한 십자가에서 대속물로 죽기 위해 이 땅에 오셨다라고 성경 Библия 말씀하세요. говорит о том, что Иисус пришел как агнец пасхальный для того, чтобы умереть за нас. 구약 성경에도 보면 사람들이 죄를 범할 때마다 제사장에게 양을 가지고 나오는 장면이 나옵니다. Если посмотреть на весь Ветхий Завет, как израильский народ грешил, в жертву очищения от греха они приносили первосвященнику животное. 근데 그 양을 가지고 나올 때 한 가지 아주 중요한 게 있었어요. Но когда приносилось в жертву животное, была одна особенность. 흠과 티가 없는 양을 가지고 나와야 돼요. Это должно было быть животным без какой-либо пометки. 그러니까 나의 죄를 위해서 나를 대신해서 죽어야 되기 때문에 이 양은 흠과 티가 없는 깨끗한 양이어야 된다는 겁니다. Это должно быть особо отделенное животное, которое должно было быть принесено в жертву за грехи израильского народа. 그래서 주님도 이 땅에 흠과 티가 없는 양으로 오신 겁니다. Поэтому Иисус пришел на эту землю, как вот этот очищенный агнец, без греха. 요한복음 1장 29절에 보면 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다 이렇게 돼 있거든요. Иоанна 1:29 говорится: вот агнец Божий, который взял на себя грехи мира. 그래서 예수님은 저와 여러분들의 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양으로 이 땅에 오신 거예요. Иисус пришел на эту землю как агнец пасхальный для того, чтобы взять на себя наши грехи. 흠과 티가 없는 어린 양으로 오신 겁니다. Он пришел без греха, без какого-либо порока. 근데 성경은 보니까 아담의 모든 후손들은 다 죄 가운데 태어난다 말씀하세요. В Библии говорится, что все, кто рождены от семени Адама, рождены во грехе. 그러니까 예수님은 아담의 혈통과 상관이 없는 사람으로 이 땅에 오셔야 돼요. И поэтому Иисус должен был родиться на эту землю не от семени Адама. 그래서 남자와 여자를 통해서 오신 게 아니라 여자의 몸에 성령으로 잉태돼서 아담과 상관없는 사람으로 오신 겁니다. Иисус был рожден на эту землю не от семени мужчины, не от отношения мужчины и женщины, а был зачат Святым Духом от Девы Марии.
저와 여러분들은 죄 가운데 태어나지만 예수님은 죄 가운데 태어나지 않은 유일한 사람인 거예요. Единственный безгрешный человек на этой земле – это Иисус, который есть Христос. Ибо все мы рождены во грехе, а Он родился без греха. 그러니까 죄 없는 몸으로 오셔서 저와 여러분들을 위해서 죽어 주신 겁니다. Он пришел на эту землю без греха 그래서 и 동정녀 마리아 умер ради нас. 그래서 동정녀 마리아를 통해서 오실 수밖에 없었던 거고요. А для этого было использовано Богом Дева, чрево Девы Марии. 우리나라에 알에서 태어난 사람이 있다고 하거든요. 알에서 태어난 사람이 있다고 해요, 과거에. Аресо. 네, 알에서. 계란 까고 나온 것처럼 알에서 태어난 사람이 있다라고 말을 해요. Значит, в Корее есть такая, наверное, история, когда человек был рожден не снизу, не сверху, а снизу. 이름이 박혁거세입니다. Его зовут 박혁거세. Пак 혁거세. 예. Ну, то есть он был рожден каким-то странным образом, как яйцо. 이 사람이 왕이 됐거든요. Он стал царем. 근데 좀 신비한 인물로 만들고 싶어가지고 알에서 태어났다고 거짓말을 한 거예요, 사람들이. Но на самом деле люди придумали ему такое прозвище для того, чтобы сделать его великим и могущественным. 그 예수님은 어떻습니까? Но как Иисус был рожден? 예수님도 좀 신비하게 만들고 싶어가지고 여자의 몸에 성령으로 잉태됐다라고 말하는 것 같습니까? Можем ли мы сказать, что Иисус был зачат таким необычным образом для того, чтобы возвысить и возвеличить его? 예수님은 이런 모양으로 오시지 않는다면 저와 여러분들을 위해서 죽은들 그 죽음이 의미가 없어요. Если бы Иисус не был рожден вот таким божественным образом, тогда его смерть была бы напрасной. 주님은 이 땅에 죽기 위해 오셨기 때문에 십자가에 돌아가시는 게 당연합니다. Так как Иисус пришел на эту землю, чтобы умереть за нас, распятие – это естественное событие. 십자가에 죽으신 이유가 무엇입니까? В чем же причина того, что Иисус был распят на кресте? 창세기 3장 15절에 보니까 사단의 머리를 깨트리기 위함이다 말씀하세요. В Бытие 3:15 говорится, Иисус пришел на эту землю, чтобы разрушить дела сатаны. 로마서 8장 1절에서 2절에 보니까 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하시기 위함이래요. А Римлянам 8:1-2 говорится, потому что закон Духа жизни во Христе освободил меня от закона греха и смерти. 요한복음 14장 6절에 보니까 하나님 만나는 길을 열어주시기 위함이래요. Иоанна 14:6 Иисус пришел для того, чтобы открыть путь ко встрече с Богом. 그러니까 주님은 이 땅에 우리를 위해서 죽기 위해 오신 겁니다. Иисус пришел на эту землю для того, чтобы быть распятым за нас. 그리고 성경은 그 주님이 사흘 만에 부활하셨다라고 Но 말씀하십니다. также Библия говорит, что Иисус воскрес на третий день. 그 부활하신 이유는 무엇이겠습니까? В чем причина Его воскресения? 우리에게 영원한 생명을 주시기 위함입니다. Да для того, чтобы дать нам с вами вечную жизнь. 그래서 요한복음 5장 24절에 보니까 예수 그리스도를 믿는 자는 영생을 얻었고 심판에 이르지 않는다 말씀하셨어요. Иоанна 5:24 говорится, что всякий, кто уверует в Иисуса, на суд Божий не приходит, но перешел от смерти в жизнь вечную. 사망에서 생명으로 우리를 옮겼다 말씀하신다니까. Другими словами, Иисус от смерти перенес нас в вечную жизнь. 그러니까 저와 여러분들에게 영원한 생명 주시기 위하여 주님은 사망을 이기고 다시 사셔야만 했던 겁니다. Для того, чтобы дать нам вечную жизнь, Иисус должен был быть распятым, и Он должен был быть, Боже мой, воскресением. 또한 예수님은 승천하셨습니다. И также Иисус вознесен был на небеса. 만약에 예수님이 지금도 이 땅에 계시면 어떻게 될까요? Если бы Иисус сейчас был бы на этой земле, что было бы? 우리는 그냥 기도를 통해서 하나님 만날 수 있잖아요, 지금. Сейчас мы можем через молитву встретиться с Богом. 근데 예수를 마음속에 영접할 때 우리가 하나님의 자녀가 되죠. И когда мы принимаем сердце Иисуса, становимся чадом Божьим. 예수님 스스로가 내가 곧 길이기 때문에 나를 통하지 않고는 하나님 만날 수 없다 이렇게 Но 말씀하셨어요. ведь Иисус говорит, я есть путь истинной жизни, никто не приходит к Отцу, как только через Иисуса. 그러니까 예수님을 만나야 우리는 하나님의 자녀가 되는 겁니다. И встретившись с Иисусом, мы становимся детьми Божьими.
근데 주님이 지금도 육신을 입고 이 땅에 계시면 어떻게 될까요? Но если бы Иисус и поныне был жив на этой земле во плоти, что было бы? 구원받으려면 저와 여러분들이 비행기 타고 이스라엘까지 날아가야 돼요. Наверное, чтобы мы, встретившись с Иисусом, получили спасение, мы должны были бы взять билет на самолет и поехать в Израиль. 예수님을 만나야 하나님 자녀 될 수 있으니까. Почему? Потому что только встреча с Иисусом дает власть стать чадом Божьим. 그래서 예수님은요 승천하셨어요. Чтобы дать спасение людям на земле, Иисус вознесен был на небеса. 승천하면서 이렇게 말씀하십니다. И после вознесения Он сказал, 하나님께서 또 다른 보혜사를 너에게 보내주실 것이다 이렇게 말씀하세요. Господь пошлет нам другого утешителя. 즉 각 사람에게 하나님이 성령으로 함께 하시게 된 겁니다. И это означает, что на каждого верующего человека снизойдет сила Святого Духа. 그래서 누구든지 믿음으로 주를 바라보면 그 자리에서 하나님 만날 수 있게 된 И 거예요. тот, кто верою исповедует Иисуса, в тот момент на том же месте становится чадом Божьим. 그러니까 모든 사람들에게 하나님이 임마누엘의 축복으로 함께 하시는 방법이 바로 승천입니다. Вознесение – это и способ пребывания Иисуса как Бога Иммануил над всеми людьми. 그래서 예수님은 동정녀를 통해서 태어나셨어야만 해요. Поэтому Иисус должен был быть рожден от Девы Марии. 그리고 반드시 죽으시고 반드시 부활하셔야 Он 됩니다. должен был быть распятым, он должен был иметь воскресение. 이 세 가지 일이 일어나지 않았다면 예수님은 그리스도가 아닙니다. Если бы эти три условия не соответствовали Иисусу, тогда он не был бы Иисус Христос. 그래서 주님은 우리에게 구원 주실 수 없는 겁니다. И это означает, что в таком случае мы не получили бы спасения. 하지만 성경은 예수님이 동정녀 통해 나셨다 돼 있고요. Но Библия говорит, что Иисус рожден от Девы Марии, 역사적으로도 십자가에 죽으셨고요. и по истории был распят на кресте. 지금도 우리 인생 가운데 역사하셔서 우리에게 구원 주시는 거 보니까 살아계신 게 분명합니다. И если посмотреть, Иисус действует в нашей жизни, даровал нам спасение, это значит, что Он живой, Он воскрес. 그런 의미에서 볼 때 이 고난이라고 하는 것은 우리가 하나님께 정말 감사해야 될 부분인 거예요. И если посмотреть с точки зрения вот таких моментов, мы должны благодарить за страдания. 여러분들은 예수님의 고난을 어떤 눈으로 바라보십니까? Какой же взгляд вы имеете или думаете о страданиях Иисуса? 오늘 성경에 보니까 한 여인이 향유 옥합을 깨트려서 예수님의 머리에 붓습니다. Сегодня в Библии говорится, что была одна женщина, которая возлила алавастровый сосуд на голову Иисуса. 그랬더니요, 예수님의 제자들이 막 뭐라 하는 거예요. Но и тогда ученики стали осуждать ее. 야, 차라리 이거를 가난한 자들에게 나눠줬으면 얼마나 좋았겠냐. И говорят, было бы лучше продать это мира и раздать нищим. 왜 아깝게 예수님 머리에다 다 부었냐 이렇게 말하고 있는 И 거예요. говорят, зачем ты возлила этот сосуд на голову Иисуса? 그때 주님이 뭐라고 Но 말씀하시죠? что отвечает Иисус? 이 여인이 지금 내 죽음을 예비한 것이다 이렇게 말합니다. Здесь говорится, что она приготовила тело мое. То есть это был акт, когда Иисус должен был быть распят на кресте. 그러니까 이 여인은 잘 알았던 거예요. Эта женщина хорошо знала. 예수님이 동정녀를 통해서 이 땅에 오신 그리스도이심을 알았던 겁니다. Она знала, что Иисус есть Христос, который зачат от Девы Марии. 그리고 주님의 십자가의 죽으심이 곧 나의 구원과 직결됨을 알았던 겁니다. Она знала о том, что Иисус будет распят, и это даст ей спасение. 그러니까 주님께 자기가 가진 가장 귀한 것을 쏟아붓는데도 아깝지가 않아. И поэтому она отдала все самое дорогое, что у нее было Иисусу. И ей это было не жалко. 많은 사람들은 예수님의 고난을 보면서 함께 슬퍼합니다. Многие люди, смотря на Иисуса Христа и Его страдания, вместе имеют грусть и боль. 얼마나 아프실까 이러면서. Говорят, насколько же ему было больно. 또 어떤 사람들은요, 나도 고난 당해야 되겠다 이렇게 생각합니다. Есть люди, которые говорят, я тоже должен пострадать. 그 제가 필리핀에 6년을 살았거든요. Пастор жил на Филиппинах 6 лет. 이 필리핀 사람들 천주교 대부분이 믿습니다. Они в основном католики. 근데 고난 주간이 되잖아요. 그러면 채찍을 한 1m짜리 채찍을 만들어 가지고 지 등을 때리고 다녀요, 이렇게. И вот когда наступает, значит, вот эта Пасха на этой неделе,
они сделают вот такую большую эту трость и бьют себя вот так по спине, ходят и бьют по спине. 그 고난 주간에는요 도로가 다 피로 흥건해요. 필리핀 나가 И 보면. когда вот это идет пасхальная неделя, да, на Филиппинах, вся дорога в крови. 주님이 십자가를 못 박히신 것처럼 우리도 고난 당해야 된다는 겁니다. Почему? Потому что они говорят, как Иисус был распят на кресте, и мы должны иметь такие же страдания. То есть они избивают себя вот этими плетьми. 근데 오늘 성경에 나온 이 여인은요 같이 고난 당한 게 아니었어요. Но сегодня женщина, о которой описывается в Библии, она не вместе пострадала со Христом. 주님의 죽으심의 이유를 알고 최고의 감사와 찬송과 영광을 올려드린 겁니다. Она знала причину, почему Иисус должен был быть распятым на кресте, принесла ему самое драгоценное и воздала всю славу и величие. 주님의 고난으로 인하여 내가 받아야 될 고난이 없어진 거예요. Почему? Потому что через страдания Иисуса нету страданий, которые мы должны принять на себя. 로마서 6장 23절을 보니까 죄의 싹은 사망이다 이렇게 돼 있거든요. Римлянам 6:23 говорится, что возмездие за грех смерть. 원죄로 인해서 우리가 사망에 이르러야 됩니다. На самом деле из-за первородного греха мы должны быть мертвыми. 근데 저와 여러분들을 위해서 주님이 대신 죽으신 거예요. Но Иисус умер на кресте вместо нас. 그래서 주님이 이렇게 말씀하시잖아요. Иисус говорит: 나는 부활이요 생명이니 무릇 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 살아서 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. «Я есть жизнь и воскресение. Всякий, кто уверует в меня, будет жить вечно. Но, живя на этой земле, кто уверует, от смерти переходит в жизнь». 그러니까 주님의 죽으심으로 말미암아 저와 여러분들은 영원한 생명 가운데로 들어가게 된 겁니다. Через распятие Иисуса и Его смерть мы обрели вечную жизнь. 우리가 고난당하지 말라고 우리가 죽지 말라고 주님이 대신 고난당하시고 대신 죽으신 거예요. Иисус, чтобы мы не страдали, чтобы мы не погибли, Он пострадал за нас, и Он умер вместо нас. 그러므로 우리는 주님의 고난 앞에서 하나님께 최고의 감사와 찬송을 올려드려야 되는 겁니다. Поэтому, глядя на страдания Иисуса, мы должны Богу воздать всю славу и величие. 여러분들 성당에 가면은요 뭐가 있어요? Когда вы идете в католическую церковь, что там есть? Видели? 이 십자가에 못 박혀 죽으신 예수님이 맨날 이렇게 힘 없어가지고 이러고 계신 예수님이 있잖아요. Там вот есть такой Иисус, который распят на кресте, обессиленный. 아니요. 성경은 우리에게 어떤 예수님을 보여주시냐? 부활하시고 다시 살아나셔서 영원한 생명을 우리에게 주신 예수님이 성경에 잘 나와 있습니다. Но это не так. Почему? Потому что Иисус был распят на кресте, Он воскрес, вознесен на небеса и дал нам вечную жизнь. 십자가에서 힘없이 누워 계신 예수님이 아니라 부활하시고 승리하사 우리에게 구원 주신 예수님. 우리 바라봐야 되는 거예요. Мы не должны взирать на того Иисуса, который в католической церкви вот такой распятый, слабый и немощный. Мы взираем на Иисуса, который умер, воскрес, вознесен на небеса, сидит во славе Отца и дал нам спасение и жизнь вечную. 여러분 고난을 오해해선 절대 안 됩니다. Мы не должны заблуждаться в отношениях страдания Иисуса. 고난은 완전한 구원이요 완전한 승리입니다. Почему? Потому что страдание Иисуса – это есть совершенная победа. 그래서 우리는 최고의 감사와 찬양을 하나님께 올려드려야 되는 거예요. Наоборот, мы должны воздать всю славу и величие Богу за Его страдания на кресте. 예수님의 고난을 바라보는 여러분들의 눈을 바꾸시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы изменили взгляд на страдания Иисуса. 그러면 예수님이 십자가에서 다 고난 당하시고 모든 고난을 끝내셨는데 왜 우리 인생 앞에는 때로는 고난이 올까요? Но ведь мы говорим, да, что Иисус уже все совершил на кресте. Тогда почему в нашу жизнь приходят страдания и проблемы? 아, 예수님이 고난을 다 끝내셨다면서요. Ведь можно же сказать, ведь Иисус уже все взял на себя, все страдания. 근데 우리 앞에는 여전히 고난이 있잖아요. Но в нашей жизни, как и раньше, есть различные проблемы. 예수 믿으면 다 잘 돼야 될 거 아닙니까? Если человек верит в Иисуса, его жизнь должна иметь благословение. 예수 믿으면 다 끝나야 될 거 아닙니까? Если верит в Иисуса, должны закончиться проблемы. 근데 여전히 고난이 있단 말이죠. Но это не так. 몸도 아프고 Болеем, 경제적으로도 어려움 당하고 финансовые проблемы, 자녀가 어려움 당하고 проблемы с детьми.
뭔가 안 되는 일들이 계속 생긴단 То есть 말이죠. очень много проблем в нашей жизни. 그럼 여전히 이런 고난이 있는 이유는 무엇이겠습니까? Но в чем причина того, что мы уверовали в Иисуса, а в нашей жизни остались вот эти проблемы? 우리로 하여금 항상 하나님을 바라보게 하시기 위함입니다. Это способ Бога к тому, чтобы через это мы взирали только на Христа. 얼마 전에 제가 만난 북한 과일 가게 사장님 이야기 드렸잖아요. Я рассказывал вам о том, что встретил беженца из Северной Кореи. Он был продавцом продуктового магазина, хозяином. 그래서 이분 만나가지고 복음 전하고 이제 이분이 예수님 영접하시는데 그분이 저한테 했던 이야기가 있어요. Когда я с ним встретился, передал благую весть, этот человек мне сказал, 자기가 너무 교만했었대요. он сказал, я был слишком гордым. 나 스스로 인생 잘 살 줄 알았대요. Он думал, что он сам своими силами сможет иметь успех в этом мире. 그래서 북한에서 나와서 한국에 오기까지 모든 과정을 하나님이 축복하시고 인도하셔서 오게 됐는데 한국 오자마자 돈 번다고 정신없어서 하나님을 안 바라본 거예요, 이 사람. Этот человек был беженцем из Северной Кореи, то есть на протяжении многих лет, пока он приехал в Южную Корею, у него были различные обстоятельства, и приехав в Корею, он не думал о том, что Бог вел его жизнь, он погнался за деньгами этого мира. 자기가 너무 교만했었다 이렇게 저한테 И 고백하시더라고요. в конце концов он пастырю сказал, я был слишком гордым. 하나님은 때로는 여러분들에게 고난도 주십니다. Иногда Бог дает нам проблемы. 내 인생 나 혼자 살 수 있는 게 아님을 보여주시는 거예요. Почему? Потому что хочет показать, что не мы являемся хозяевами нашей жизни. 하나님을 바라봐야 됨을 깨닫게 해주시는 겁니다. Бог через проблемы дает осознать, что мы должны взирать только на Бога. 내 자신 스스로가 할 수 있다라는 생각을 버리라는 겁니다. Это значит, что мы должны отбросить мысли, да, что мы сами без Бога что-то можем сделать. 하나님의 도우심을 구하고 은혜를 구하고 말씀의 감동 속으로 들어가야 된다는 겁니다. Мы должны взирать на Бога, искать Его благодать и входить в Слово Божие. 그리고 그 고난 속에서도 나를 지키시는 하나님을 응답으로 나를 지키시는 하나님의 응답을 누리라는 겁니다. И также вот эти проблемы даются нам для того, чтобы мы были и видели то, что Бог вместе с нами, который дает нам ответ. 고린도전서 15장 1절과 2절에 보면 예수님이 성경대로 죽으시고 성경대로 살아나셨다 이렇게 돼 있어요. 1 Коринфянам 15, 1-2 говорится, что Иисус умер по Писанию и воскрес по Писанию. 주님의 죽으심과 다시 사심은 하나님이 말씀으로 주신 예언입니다. Это есть пророчество о том, что Иисус умрет и воскреснет. 그리고 예언하신 그대로 주님은 죽으시고 살아나셨습니다. И как было пророчествовано об Иисусе, Он умер и воскрес. 저와 여러분들을 위한 완전한 구원을 이루신 겁니다. И дал нам совершенное спасение. 그래서 우리는 주님의 고난 앞에서 감사해야 됩니다. Поэтому, глядя на страдания Иисуса, мы должны благодарить Его за этот Голгофский крест. 그리고 인생의 고난 앞에서 하나님을 바라봐야 됩니다. И перед лицом проблем мы должны взирать на Бога. 이번 주가 고난 주간이고요. Вы знаете о том, что у нас идет пасхальная неделя, началась. 내일부터 금요일까지 특별 새벽 기도회가 시작이 됩니다. С завтрашнего дня по пятницу в 5:30 утра есть объявлены особые утренние молитвы для всех верующих. 그래서 전 성도가 함께 새벽에 모여서 같이 기도합니다. И все верующие церкви собираются на рассвете и молятся. 그래서 우리 러시아권 성도님들도 다 참여하셔서 함께 기도하면 좋겠습니다. Было бы здорово, чтобы и наши русскоговорящие принимали участие в такой молитве. 그리고 다음 주는 부활 주일입니다. И после этого будет Пасха. 그래서 우리를 위해서 죽으시고 부활하신 주님을 깊이 묵상하는 한 주간 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы глубоко задумались над Иисусом, который умер на кресте за нас и воскрес. 제가 한번 기도하고 말씀 마칩니다. Помолюсь.
사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하신 그 은혜에 감사드립니다. Мы благодарим за спасение, которое Ты даровал нам. 주님의 고난과 부활하심으로 말미암아 완전한 구원의 축복을 받았음을 믿습니다. Мы верим в то, что через рождение, воскресение и смерть Иисуса мы получили совершенное спасение. 주님의 고난 앞에 감사하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы благодарили Тебя за эти страдания. 내 인생의 고난 속에서 하나님을 바라보게 하옵소서. Благослови, чтобы через наши проблемы мы взирали только на Тебя. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 주님의 고난 속에서 감사하며 부활의 주님을 바라보기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который взирает на страдания Иисуса и благодарит Его за это, 그 가문 후대의 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.